Знаете, 11 вечера. Надо спать. Все А нормально. мы работаем. Ну, какая-то работа. Это работа. Да, ну ладно, да, это работа. Я как Должанский, знаешь, втихаря такой пивас. А мы будем заходить в камеру вот так вальяжно, типа, здороваться? Только если мы это очень грациозно и вальяжно и красиво сделаем. Всем привет! С вами Самуйский сплетник. Новости, которые вы заслужили, но которые вам вообще не нужны. Нам бы джингл намутить опять. Давай на 3-4. 3-4. Самуйский сплетник! Юрий и Артем наконец-то поймали легендарную чайку с ее смехом. И теперь вы можете слышать ее крики. Этими криками мы будем цензурить все матершинки, которые у нас тут пролетают. Поэтому Самуйский сплетник теперь и для детей. Самуйский сплетник. В одном из местных зоопарков на Майнаме под названием Самуи Экзотик Парк был найден свин, который решил показать, что такое настоящая свинская любовь. Ребят, вы пока этот видеоролик смотрите, вспоминайте, что каждое решение в вашей жизни привело вас к этому моменту. Самуйский сплетник. В немалоизвестном ливанском ресторане Buffalo Jungle были арестованы хозяева заведения. При них были просроченные визы с оверстеем, метамфетамин, экстази, кетамин, кокос, грибочки, тайский армейский бронежилет и целая коллекция оборудования для народной китайской медицины. С медицинским оборудованием, конечно, погорячились. Можно было бы и без нее обойтись так. Они иглоукалыванием там занимались или что вообще? Да, типа акупунктура, вот это все. С наркотиками. Ну, наркотики это отдельно. Это типа западная медицина. Самуйский сплетник. На лагерной вечеринке ЛР один ее друг страстно обжимался с вожатой. Ну, что тут еще добавить можно? Да что можно добавить? Можно добавить, что у самой ЛР рог появился на левой части лба. О, да. Ну и как бы друзья гадают, что же это вообще такое и что могло поспособствовать его появлению. Короче, если у вас есть какие-то идеи, комментарии. Мне кажется, мы из идеи нести добро и тепло начинаем превращаться в спид-инфо. Самуйский сплетник. Кирилл Зинков объявил в своем инстаграме, что уже 5 дней чистый и трезвый. Хотя вот насчет чистоты можно и поспорить. Вы погоду-то видели? С вами ведущий прогноза погоды Артем Ларионов, а теперь взглянем на диаграмму. Непонятно. Самуйский сплетник. Не, ну а если серьезно, то тайфун Кадзики прошел над страной. Слава Тьфу-тьфу. Было несколько дождливых дней, и погода, в принципе, вернулась в прежний непонятный режим. Тем временем в Питере уже снег. Самуйский сплетник. Кое-какие парни встретили вот опасную лапшичку у себя на участке. Как оказалось, эта змея называется обыкновенный олигодон. Также некоторые называют ее кукри. Змея практически не ядовитая, но проявляющаяся гораздо интереснее в другом ключе. Ее зубы, они как бы не втыкаются, а режут. И похожи на ножи. И вот благодаря этим зубам она прогрызает внутрь лягушек и съедает внутренности и практически лягушек изнутри, потому что сами по себе лягушки ядовитые. Она ползает где-то здесь, на одном из кадров она стопудово есть. Пишите в комментариях, нашли ли вы змею. Самуйский сплетник. У Грозена Муанга, пса-балбеса, появилась новая пассия. Впрочем, это не поменяло его безумный характер, и местные тайцы его уже привязали к лодке. Теперь вместо погонь за байками вы можете слышать жалобные писки отбитого на голову существа. Вчера как будто на проволоку был привязан, и мы когда в Севик шли, он то ли порвал ее. Если вы встретите его на дорогах Таиланда, не бегите. Советуем пикать в гудок, и тогда он, может быть, отстанет. Самуйский сплетник. Кстати, о собаках. Легендарная подушка собака писала нашлась. Теперь можно спать спокойно, а камни в ботинках обязательно все-таки когда-нибудь выступят. Если вы хотите, чтобы легендарная группа «Камни в ботинках» снова выступила, пишите в комментариях к этому ролику Артем Пуська. А мне? Самуйский сплетник. Говоря о музыкальных коллективах, легендарная группа Аура-Ра вернулась на остров с новым альбомом
почему вот эти новости достаются мне, где больше всего R? Я хотел попросить тебя произнести название группы еще раз. Так вот, говоря о музыке, легендарная группа Aurora вернулась на остров с новым альбомом Meta. Альбом, кстати, вполне классно слушается. Так, крутые ребята, кстати. Да, талантливо. Самуйский сплетник. На острове планируется новый арт-проект, включающий в себя интернет-радио, интерактивную карту острова и множество других фишек, объединенных общим концептом. Я непонятно, но очень интересно. Всем интересующимся такой темой, просьба писать нам, мы свяжем вас с создателями. Самуйский сплетник. Я не читаю. Вы все время жаловались, что мы читаем, сидим у себя в телефонах, и очень много раз, мне сказали, чтобы мы не читали. Чат Великой Сотни все-таки не закроется. Более того, теперь помимо самуйского сплетника там есть и самуйский дайджест по мероприятиям на грядущую неделю. Забавно, там даже был первый срач. Я предложил создать отдельный чатик там, где только срачи, и мне ответили, что такое же существует, и это женский чат самой. Самуйский сплетник. Недалеко от стадиона, в арт-галерее House of Lucy, состоялось открытие новой выставки, посвященной дизайну. Сами экспонаты, к сожалению, не были представлены. В большинстве своем это здания и интерьеры. Тем не менее, очень занятно посмотреть, на что способны тайцы, вышедшие из сабайного режима в продуктивный. Мне кажется, эту новость писал редактор из Томского ТВ-2. Но никак не московского ТВ-3. Самуйский сплетник. Также из мира искусств. Местный художник Максим Аксим начал оставлять секретные послания творения под слоем штукатурки на тех проектах, в которых работает. А что за послание? Картины? Это же охрененная идея для стартапа. Ты предлагаешь китайцам, зашивать вот эти всю нумерологию, там, 888. Им Здание. да, прям Чтобы здание. здание жило, чтобы у него была душа. Чтобы они бабками пульсировали. Восьмерка. Чем я занимаюсь? Мне 36 лет. Ладно. Артем, соберись. Я вообще самуйский сплетник. Вот такие новости мне достаются. В библиотеке теперь живет новая киса. В лайбрери, то бишь, кошка, успела расцарапать и раскусать всем посетителям руки. И вот это мне нравится. Маленькая, да удаленькая. Это не я писал. Я тоже, кстати, попал под влияние этой кошары. Она невероятно милая. Ты заходишь и думаешь, ну все, я сейчас почухаю тебя, и мы будем оба счастливы. Счастлива только она. Она в ответ думает, я тебя сейчас рыбу. И в целом, она побеждает, потому что противопоставить ей нечего. Самуйский сплетник. На остров успели попасть сумасшедшие трэш-блогеры Гео Ваксуя. Да, это тот самый отвратительный молодой парень, который путешествует по миру с не менее отвратительной бабулей. Мы бы вообще рекомендовали вам подальше держаться от этих людей, но они не стали задерживаться и через пару дней уже свалили в Бангкок. Ребят, давайте зададим сами себе вопрос. Почему мы хотим смотреть контент, где люди превращаются в животные? Не для того ли, чтобы почувствовать себя лучше на их фоне? Я посмотрел 2 или 3 кружочка, в которых этот чел, прямо-таки издевается над... нельзя говорить это слово. Тайский мини-человек. Такие люди, знаете, которые... Небольшие росты. Как будто их вот так чуть-чуть... Если мы не дадим людям понять, что так не надо делать, все начнут вести такие блоги, и во что мир превратится. Во-первых, не останется, карликов, их всех разберут на каналы. Бабуль. В общем, будьте хорошими людьми, которые не используют других ради своих корыстных целей. И я думаю, что про вас тогда я ни разу не скажу в самуйском сплетнике. Все понятно? Самуйский сплетник. Новости, которые вам вообще не надо. Которые вы служили. You deserve it. Deserve it. You know what else you deserve it? My These love. nuts. Ой, боже мой, дедушка же может смотреть.